Печально видеть тебя среди этих фашистов, что строят в дюнах бункеры. Это война. Но вечеринка замечательная. Я слышал, ты уехал за границу. Чушь. Я слышал, что ты теперь в Лондоне. Нет, я здесь и сейчас, как видишь. Жаль, что мы воюем не на одной стороне. Да, жаль. Через несколько лет немцы вместе с англичанами будут драться с коммунистами. Сомневаюсь. Но мы этого не увидим. Войну нам не пережить.